продавал собак за границу. Покупал в России померанских шпицов живых по 60 тысяч рублей, продавал туда по 150, по 200 тысяч в Европу. У меня была девочка по переписке, и она очень хотела себе типа собачку. Я узнал, что в Испании тоже померанский шпиц стоит 2000 евро. Стоп, у тебя еще нету никаких вкусных связок? Да, давай я дам тебе одну. Здесь все просто. Заходи на Bybit и покупай лайткоин по $128. Затем переводи лайткоин на bitserk.com и продай лайткоин здесь уже по $141. Рекомендую повторять этот круг до 5 раз на одном аккаунте. Лимит 100 тысяч в день.